Та друзі, доброго ранку, студія це Караїна Онлайн. Ми продовжуємо наш церковий тиждень. Утім, сьогодні вирішили трохи відійти від нашої традиційної схеми. Ми вже розповіли вам достатньо про класичні е жанри циркової майстерності. І сьогодні будемо знайомити вас з новими. Це принципово нові напрями. Фактично, це є нова, найсучасніша генерація вітчизняного цирку. Звичайно, для будь-якого актора творчий пошук це природній, утім, як на мене, цирк достатньо патріархальна структура. Чи можна тут знайти щось нове? Зараз і дізнаємось. Вітаю, доброго ранку. А, щодо нової генерації, це просто такий вислів, чи дійсно а, є зараз якась робота, яка ну, принципово змінює підход, підходи до роботи на силі. Е, знаєте, Олександр, скоріше всього, е, здесь два в одному. Я называю то, чем мы занимаемся, вот мой проект True который мы базируемся на базе киевской странной цирковой академии. Я называю это, это жанр пост цирком по двум причинам, потому что первое стороны, это нечто новое. С другой стороны, мы всегда базируемся на на какой-то классике. Традиционно в традиционном классическом цирке основ, основой это было трюки, то есть исполнение трюков. Все мы видели, да, человек выходит на манеж, делает какой-то трюк, аляп и, и все. Здесь, в общем-то, база то же самое. Да, мы делаем трюки, но при помощи трюков мы стараемся рассказать некую историю. То есть здесь есть и элементы драматургии, здесь элементы хореографии, э фантомимы, всего чего угодно. То есть э и трюк, получается, становится не целью, а всего лишь средством для создания определенной атмосферы, сюжета, передачи какой-то истории, настроения и так далее. Поэтому здесь, скажем так, два в одном. Это совмещение традиций и, ну, при помощи традиционных каких-то элементов, попытка рассказать что-то и создать что-то новое. Ну, а зараз я вас познакомлю, на мою думку, с уникальной акторкой. А, деле с Алексой я познакомился в классичном цирку, когда я побачив ее выступ. видно он настолько был незвучным и настолько выглядел по... Іншому ніж традиційна циркова школа, що ми вирішили трохи поглибити наше знайомство. Вітаю, доброго ранку! З чого починати? Щоб навчитися опанувати ці е, традиційні елементи і зробити з них принципово нове шоу. Я не знаю, ми просто починали. Изначально с нетрадиционного. То есть с нового чего-то. В основном же дублирование, было, если ты хочешь научиться, ты берешь один предмет, учишься с ним что-то делать. Давай, ты еще можно на великий мастер-класс? Два, три. А с чего починать треба? С чего начинать? Ну, я начинала с того, что мне нравится, допустим. Те элементы, которые мне нравились. Дрип, будем учиться назад. Ты противоположной рукой, на противоположное плечо. Ставишь обруч. Только -то ты его должен поставить так, чуть-чуть под наклоном и отпускай его. Он у тебя падает, и ты рукой лови. Вот. Ловишь. Вот, отпускаю его. Ставлю. Только не бросай, не бросай. Вот смотри, вот ты его вот тут ставишь. Да. Угу. Вот у тебя просто это как бы так... Оп. Да. Еще раз. Поставил. Лови. Дякую вам за цей невеличкий майстер-клас. И вам спасибо. Надеюсь, зрители увидят и заинтересуются новыми нашими проектами, новыми номерами и идеями. Очень приятно. Дякую вам. Это <laughs> была Краина онлайн, Краина такая, как она есть. До следующих включений.